48 сильнейших борцов из 18 регионов страны в середине марта встретились во Владимире. На первенстве России среди глухих спортсмены оспаривали места в греко-римской и вольной дисциплинах. Победа означала вход в сборную федерации. Ингушские спортсмены привезли 4 призовых места. Одна из медалей принадлежит Микаилу Кузьгову. Он занял второе место в вольном стиле до 65 килограммов. Свою путевку в сборную забрал уверенно. До соревнований я был на больничном, месяц, можно сказать, не тренировался, поэтому у меня организм не полностью восстановился. Но на этом фоне, можно сказать, я доволен этим результатом. В сборную попал и Илес Тачиев в весовой категории до 60 килограммов. Он завоевал 2 серебра в обоих дисциплинах, провел всего 6 схваток. Финальные бойцы оказались техничней. Илес в будущем планирует соревноваться только по греко-римскому стилю борьбы, так как из-за смены правил допускал ряд ошибок. Если упорно сделать тренировки на греко-римской, я думаю, можно было бы занять первое место. У меня больше душа на греко-римской лежит. Меньше всего повезло Осману Паланкоеву. Он взял бронзу в греко-римском стиле, не получив путевку в сборную страны. Ему пришлось провести 5 поединков. В полуфинале оппонент оказался техничнее нашего спортсмена. Несмотря на это, своим результатом Осман доволен, так как получил колоссальный опыт, выявил свои слабые стороны, допущенные ошибки и уже планирует приступить к работе над ними. Соперник был слишком, можно сказать, сильным. Там некоторые допустили ошибки. Мне тренер подсказал, какие, что в дальнейшем буду знать и больше усердно тренироваться над этим. У него было 5 поединков, да, соперники были сложные, мастеровитые, но по воле Аллаха получилось стать бронзовым. В дальнейшем постараемся еще взять первое место. В целом, эти соревнования ничем не отличаются от борьбы для слышащих. Правила боя для всех единые. Разница только в том, что глухие сражаются без подсказок, не слыша команд тренеров и голоса болельщиков, что психологически тебя оставляет со своим оппонентом 1 на 1. Тренер сборной Ингушетии по вольной борьбе среди глухих результатом своих подопечных доволен, ведь перед выездом они столкнулись с рядом проблем. У нас в интернате отопление не работало, в спортзале было холодно, и тренировки проходились не так часто, как нам хотелось. Это тоже на нас повлияло. Мы рассчитывали на первые места, конечно. Но да, соперники были очень сильные. Из 18 регионов 46 участников было. Все были очень сильные. Самое главное для спортсменов – это мотивация. С этими ребятами работать легко, признается Тимур Нальгиев. Однако только при должном усердии любой из этих борцов может достичь всех высот в этом виде спорта. Но в данном случае у ребят есть большое желание и стремление идти вверх. Но вот возможностей для реализации своего потенциала пока недостаточно. Тренируются спортсмены в неприспособленных для этого вида спорта помещениях. Наша республика, где нет адаптивной вида школы. Это вот эти ребята с нарушением слуха, это отдельная каста, которая которым нужен свой подход. Это не с здоровыми ребятами тренировать, например, может тренер в конце зала крикнуть, сделайте разминку 15 минут. Здесь каждый спортсмен получает информацию через пальцы, через руки, через глаза. То есть надо каждому подходить, объяснять. Мы готовим этих ребят, 2 года мы отдаем чисто для физической подготовки этих ребят. Благодаря воспитанникам Тимур Нальгиев пополнил тренерскую сборную России. Уже скоро они планируют отправиться в Серпухово на сборы, где будут представлять нашу страну на международных соревнованиях. Идрис Ижиев, Адам Гулоев, Хамзат Халухоев, Новости 24.